У нас такой ветрища идет. Блин, и разбился мой горшок. Ё-моё. Санта-Клаус упал. Да, Станюша. Так я любил этот горшок. И разбился. Ну что, надо идти новый покупать. Блин, как жалко. Очень сильный ветер идет. Всегда, когда ветер идет, у меня такой страх. У нас в прошлом году упало дерево на наш дом. И у меня страх, что дерево какое-то упадет опять. Я очень стала бояться ветра. Блин, как горшок жалко, а? Очень жалко. Все, такая закончилась весна. Закончилась весна на сегодня. Так, ну тихо. Стана ругается на ветер. Ветер сильный. Прям очень сильный ветер. Сейчас поеду за новым горшком. Блин, как мне жалко этот горшок. Такой хороший горшок был. Хорошо, фонарь там не разбился. Ой, ну какой ты плечистый. Какой ты красавец. Да, Станюшка. Да, Станюшенька. Ветерочек, да, ветерок там. Пойдем. Пойдем. И люди молодцы. Спортом занимаются. Какие молодцы люди. Ну, у нас, кстати, вот район. Ой, что-то у меня тут все перевернулось. У нас район, он не приспособлен, чтобы бегать, чтобы заниматься спортом. Даже не то, что спортом. Даже не то, что спортом. У нас даже собак негде выгуливать. И это очень неудобно. Вот так просто выйти, прогуляться вообще негде. Надо идти по дороге. У нас есть сосед. Ему, я не знаю, сколько ему лет, но ему уже хорошо, так за 65, я бы сказала. Около 70. Может быть и больше, я не знаю. Так вот он каждое утро бегает. Я выезжаю в 7:30, он бежит. Вот еще один бегун. Видишь, прямо им приходится прямо в кусты забегать. Так вот, говорю, он бегает каждое утро. Холод, там жара, неважно. Каждый день он бегает. Он в такой форме. Я с ним познакомилась. К нему сын привез собаку. Собака такая же, как у нас. Став. И, в общем, такая хорошая, с шарфиком. Ну, короче, собака эта убежала от него. Убежала. Я не знаю почему, но ко мне все соседские собаки бегают. Все абсолютно ко мне в огород бегут. Ну, короче, она тоже прибежала. И я сначала думаю, кто там бегает? И слышу колокольчик. Я на балконе сидела, смотрю, собака. Я ее попыталась, вышла из дома, попыталась поймать. Нет, ни в какую вообще. Даже не приманить ее. И потом он забегает. Значит, так мы с ним познакомились. Он ее ловил по всему району. 2 часа ему все соседи помогали.
Короче, собака уже потом умаялась, устала, сдалась в итоге. Но вот, говорю, не меньше 2 часов он ее ловил, бегал. И в такой форме, обалдеть. Каждое утро бегает. Молодец. Движение — это, конечно, жизнь. Движение — это жизнь, надо двигаться как можно больше. Пока позволяет здоровье, колени, ноги есть, надо двигаться. Вот на этом светофоре не всегда люди останавливаются. Я не знаю, как это возможно, как возможно пропустить светофор, но несколько раз я сама чуть не попадала здесь в аварии. У тебя загорается зеленый свет, но надо все равно смотреть в обе стороны. Make sure, чтобы убедиться, что все остановились. Очень опасный светофор. И там вот следующий светофор, его не было. И тоже не останавливались люди. И, короче, когда его еще не было, этого светофора, очень много аварий было. И пока не погибла жена, у нас сенатор тут жил, и пока не погибла его жена, вот на этом перекрестке, вот этот светофор не поставили. Такая трагедия случилась. Но все равно поставили вот эти 2 светофора, и все равно опасно. Надо всегда смотреть в оба, когда выезжаешь, потому что почему-то не останавливаются. Как-то не видят. Ну как можно не видеть светофор? Я не знаю. Вон, ребята, мой сосед. Вот молодец. Вот молодец. Это не тот, про который я сегодня говорила. Это другой мужчина. Вот он такой ходьбой тоже занимается. Умница. Не то, что я. Слойки лопающая. Надо сказать, что я все же сходила в джим сегодня. Не на 2 часа, как я планировала, а на минут 40 у меня вот получилось там. Но это все равно хороший старт. Это лучше, чем ничего. Да ведь? Это лучше, чем ничего. Чем 2 года платить и ничего не заниматься. Такие у нас новые соседи какие-то. Я их никогда не видела. Какой-то мальчик идет с собачкой. Да, говорю, сходила в джим, и сегодня я съела буквально несколько strawberries. Не стала делать зеленку эту, а съела strawberries, кофе. Но, честно говоря, я заточила половину слойки. Люблю я эти слойки. Ну, что, думаю, уже не пропадать, уже надо закончить, поедать их. Вот, но ничего, это хороший старт уже. 40 минут это уже хорошо. Да, ветер у нас сегодня вообще, конечно. А сегодня должно было вообще по прогнозу быть очень тепло. Но я заметила, наверное, года с 2006 неправильно стали прогноз погоды делать. Вот как-то вот до 2006 примерно года очень аккуратно, правильно делали forecast, погоду подавали. Но я не знаю, что случилось. Может быть, как-то не так стали в универах учить. Где-то вот с 2006 года они могут поменять прогноз погоды буквально за полчаса. Но сегодня должна была прям хорошая погода быть. Я еще думала, вытащу лежак свой, начну загорать даже. А сегодня ветрено очень получилось. Как вот эти вот колокольца бьются. Когда я сегодня их услышала, я поняла, что пришел прям штормовой ветер. Вон у меня все поразбивалось. Как
мне жалко эту вазу. Даже сейчас подбирать не буду, потому что какой смысл, куда я все это складывать? Только сейчас осколки подберу. Так мне жалко эту вазу. Это я сама делала. Надо было мне, конечно, как-то укрепить. Очень жалко. Завтра поеду в магазин, посмотрю. Может быть, такую же найду. Такая красивучая ваза была. Эх, блин. У нас так, как начинает... Ой, хоть это не разбилось. Фонарь. Хоть фонарь не разбился. У нас такие вот ветра случаются. Жуткие прям. Цветочек мой, цветок. Да, надо было как-то мне его, наверное, укрепить получше. Не знаю я. Жалко очень. Мой старый Санта-Клаус, ему лет 18 уже. Я его купила в году, наверное, 2006. Мне его так выкинуть жалко. Он такой старенький. Вот так он сидит тут у меня с пингвином этим в обнимку. Держи его, держи. Держи его. Вот. Так, держи. И такой старенький он. Мне жалко его выкинуть. Думаю, пусть сидит. Из него птицы выщипывают бороду, ему выщипывают, на гнезда материал берут. Эти тоже, смотри, пытались щипать. Очень сильный ветер. Ну, не холодно, кстати, просто сильный ветер. От этого чувствуется холод. Задувается. И муж у меня сегодня заказал еды на ужин из нашего любимого ресторана. Я отказалась. Я отказалась от ужина. Он говорит: ты что, ничего не будешь заказывать? Я говорю: нет, ничего не буду заказывать. Ты что, злишься на меня? Ну, я на всякий случай сказала: конечно. Говорит: что я сделал? Вот, и... Да, это хороший старт. Это уже хороший старт. И очень тяжело, конечно, худеть. Как-то вот когда, помню, в 20 лет один день не поешь, и уже стройная. А если 2 дня не поесть, то вообще прям вот стройняшка. Но сейчас же это вообще вот похудеть, все же, конечно, с возрастом все это замедляется, все процессы, метаболизм. И ну вот мужчины, кстати, мужчинам настолько легче худеть, чем женщинам, да? Это гормоны. Это гормоны. Вот у меня муж, у него будет операция через 2 недели. Ему нужно было потерять вес. Ну и что? За 2 недели он потерял 20 паундов. 20 паундов. И я не скажу, что он голодает. Он просто себя ограничил. Ой, как они звенючие такие. Просто ограничил себя. В нудлс, спагетти ограничил. Он и ест одни салаты. Одни салаты. Но даже если я одни салаты буду есть, у меня такого эффекта не будет. Тем более за 2 недели. За год, может быть, будет. А за 2 недели не будет. Вот природа, да? Все же природа любит мужчин больше. Вот сколько женщине вообще в течение жизни надо всего пережить, да? И детей выносить, родить их, да? И образование получить, и поработать, и дом, и marriage, брак, да? Сколько всего на наших плечах, а мужикам вот даже и в 90 лет они могут стать отцами, и там в 60, в 70 опять поджениться, да, стать отцами, а женщина нет. Мужик еще и в 60 выглядеть может, да, attractive, привлекательно, а женщина 60, ну нет, конечно, хорошо может выглядеть, но 60 это 60.
И вот так вот иногда думаешь, вот даже вот в природе взять птиц, самцы, они самые яркие. Да, вот уток, вот взять уток, которые самые яркие, такие краски яркие, это самец, а серая это уточка. Вот даже вот в природе. А жизнь женщины, она намного сложнее, чем жизнь мужчины, я так считаю. Поэтому, наверное, я всегда на стороне женщин в любой ситуации. Я всегда женщин поддерживаю. Ну что, надо продолжать наш день. У нас уже не день, у нас уже вечер. Сейчас пойду что-нибудь поделаю. Домашних дел много, как обычно.